20 лунный день. Согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок удачу и успех. Символ 20 лунных суток – Орел. Важно в этот день начинать новые дела, ставить ближайшие цели, делать шаг вперед. Не стоит в этот день лечиться, лечить, проявлять высокомерие и гордыню. Аффирмация дня. Я обретаю высоту неба и силу земли любовь огня и неуловимость воды. Я обретаю целостность. Двадцатый лунный день – это день познания высших законов. Мы обращаемся к высшим силам, чтобы познать законы, движущие миром, и стремимся творить свою жизнь по этим законам. Орел – символ духовного озарения, парения над миром реальности и постижения высших законов бытия. День понимания своего духовного пути, принятия важных решений и совершения важных поступков. День, когда можно подняться на более высокий духовный уровень, отбросить все сомнения и страхи и начать действовать. Но можно также не удержать набранную высоту и рухнуть, опаленный солнцем. В пределе это время для подвига, однако к подвигу нужно быть готовым, и если вы недостаточно подготовились, то из орла можете превратиться в падальщика. Важное решение, важный поступок, к которым вы готовились, поднимут вас на следующую ступень. Естественно, каждый шаг вверх требует преодоления себя. Отступать нельзя, надо идти до конца. Какие бы препятствия не встретились на пути, иначе можете откатиться назад. 20 лунный день – это день проявления героизма и гордыни, балансировка внутреннего и внешнего. Основные свойства дня. День воздаст по заслугам, научит проявлять максимум смирения, адекватно воспринимать замечания и советы, объективно оценивать себя и свою деятельность, 20 лунный день очень интересный. В этот день мы можем сделать удивительные открытия, увидеть мир в новом свете, полностью преобразиться внутренне. Если таково наше желание, давайте отбросим гордыню, высокомерие, брезгливость и просто будем открытыми тому, что придет сегодня. Очень хорошо сегодня быть в обществе единомышленников. Именно их мнение поможет нам на многое открыть глаза. Удача и везение. Счастливое число 2, стихия дня, земля. Счастливый цвет, синий, индиго, ультрамариновый, васильковый и сапфировый. Мотивация дня. 20 лунный день, время мотивировать должностями и медальками. Придумайте, за какие героические поступки, совершенные в последнее время, вас следует наградить. Создаем настроение. Для привлечения энергии природы и создания хорошего настроения следует причесывать волосы в направлении всех четырех частей света. Если вам понравилось это видео, ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео с другими. И до скорого!